Всем привет! Мы приехали в крупнейший садовый парк Imperial Garden. Это огромнейшая зеленая территория под открытым небом. Рай для садоводов и дачников. Также на территории садового центра находится мини-зоопарк, где очень много животных. Можно их погладить, покормить. И рядышком находится чудесная детская площадка. Сразу при входе в парк с правой стороны как раз располагается мини-зоопарк. Посмотрите, какая тут красота. Это кто, лапуль? Лама. Лама. А там открыто у них. Ты хорошая какая. Дай поглажу, куда ты пошла? Подстриженная, красивая. Альпака, да. Не лама, а альпака. Перепутали. Да, это павлин. Она мягкая-мягкая. Павлин. А вон там козочки, смотри. Смотри, какие как на точках. Альпака. А павлин же... Коко домой пошла к себе, да? Или зовет всех погулять выйти? Да. Ох, а петушок какой. Ух ты, наверху вон, посмотрите. Боишься меня? Ты не бойся. Ты не бойся. Енотик, ты не бойся, маленький. Ох, ты посмотри, стойка какая у него. Посмотрите, как енот стоит. Такие мордочки. Вы мордочки.
мордочки такие хорошие. Лапки. Лапки, да. Нос. Низ и пальчик только со мной. Смотри, как он сейчас встанет. Смотри. Он смотрит. Танцует. Танцует. Как енотик танцует? Вот так, вот так танцует. Малыши, маленькие-маленькие. Оп! Такие сладкие-сладкие. Какие мы хорошие. Эй, ты чё такой мохнатый? Ты такой хомяк! А это кролики. Маленькие кролики. Ты смотри. Такой хороший. На солнце. Еще мохнатуши. Последние денежки тёплые. А посмотри, они как кушают. А вот эти тоже посмотри. А эти спят, они кушают. Смотри, вот эти тоже кушают. Так, там, да, уже понижение было? А? Понижение уже? Да? Ладно. Котик мой. Вот пойдём котик. Вот эти самые хорошие. Маленькие-маленькие. Смешные такие. Спят прям вот они, спят и все. Ну, петушок у нас. Ты куда пошел? Смотри, как отбирает, попадает. Больше нету, скажи. Погладь, за носик погладь. Вот, дай веточку. Давай. Они умные. Давай. Привет. Привет.
дружить будем? Да, я тебе сказала. Ты такой хороший. Хохол. Хохолок. Как курочка, кудахчик. Нет, туда не надо. Ты павлина хочешь потрогать? Да. Его-то можно потрогать, только мы испачкаемся, Сереж. Попить.